Люди мурашки бігають сюда було ніколи не буде. Проблеми для себе люди. А я проблеми вирішую простіше, ти ніколи не пізно вчитися жити, щоб нікому проблем не робити. Доброго дня, шановні глядачі. Школа виживання для чоловіків і я, Віталій Щелканов, раді запросити вас на черговий урок. Весна продовжує крокувати світом, але незабаром високі підбори жіночого свята вона змінить на армійські черевики весняного призову. Частина представників сильної статі, а саме ті, хто нещодавно відсвяткував своє повноліття, поповнять ряди захисників вітчизни. Сподіваюся, більшість з них йдуть служити країні абсолютно свідомо, вважаючи, що армійський досвід необхідний кожному чоловіку. Щодо мого суботнього двіника, то свого часу його ця участь не обминула. Старший сержант Чалканов нічого в вітчизні не заборгував. А ось що він думає про сучасну армійську службу, гадаю, він сам відрапортує по всій формі. Здраві желаю! Дорогие мои, недавно подружка моей жены обратилась с вопросом, нет ли у меня знакомых в военкомате. Оказывается, ее любимому и драгоценному Аболтусу придется год провести в армейских ботинках. Я, конечно, ответил, что такими связями не обладаю, а сам задумался, вот так ли сложна армейская служба, как ее расписывают уклонисты? Или так она смешна, как рассказывают те, кто ее прошел. Батарея подъем 45 секунд строится на центральном проходе. Здесь вам не тут, товарищи бойца. Ну-ка, бери лопату, кидай дальше, копай глубже, пока летит, отдыхай. И запомни, боец, чем глубже закопайся, тем меньше тебя убьют. Я не понял, а вы? Кто там спит, стоя на ходу? А? А вот и они, настоящие бойцы спецподразделения дуэт стратегического назначения народные артисты Украины Владимир Данилец и Владимир Моисенко. Эй ты, а ну оба бегом ко мне. Ну что ж, Володя, приветствую вас. Заходите, занимайте плацдарм. Итак, мои дорогие, сегодня у нас в гостях стратегический дуэт народные артисты Украины. Владимир Данилец, Владимир Моисеенко. То есть, как говорится, начинаем военные действия. Ой, как хорошо, что вы зашли, ребятки. Тут у меня жена с соседкой замучили парня в армию забирать. И, конечно, тут целая трагедия. Но нам-то с вами что, пережать? Мы-то с вами отслужили да, нормально. Зарабанили свое, конечно. Это раньше у нас было, да, ты что? Если ты не служил, это значит, что ты вообще и не мужик, просто-напросто. Позор, Вот. Попробуй кому-то признаться. Никто даже признаться не мог, что ты в армии не был, да? А сейчас нынешняя молодежь, если служил в армии, позор, позор, признаться стыдно. Сейчас достоинство, если не пошел в армию. молодец. А ты что придумал? А я. А ты чего придумал? Да, да. да. Вот. И я же на этой же теме достал свои старые эх, вещи, которые когда-то служили верой и правдой Вот такие который которые, извините, уже <кх> не сильно влажу Видишь, и... когда ты счастлив, ты еще можешь на плечи кое да. А у меня и на плечи кое <свят> <свят> А я в свой вхожу да, я в свою парадку, у меня такая же, кстати, лычечка такая, большая. Ну, хохол без лычки, ты знаешь. Да, я в свой хожу, регулярно приезжаю. У меня только вернулся из армии, меня тут же посадили в форме, посадили меня в машину, отвезли к бабушке показать воина, защитника родины, Броварской район, село боливка Я ее там эту форму как снял, так она до сих пор там и лежит. Ну, так, тем более тебе. У тебя же отец военный. Отец военный, Правильно? да. Летчик, да? Летчик, да. Ну, скажи, у тебя вообще была мечта стать летчиком? Ты почему стал артистом? Э, понимаешь, ситуация какая? Я когда э, отцу говорил о том, что я вот, наверное, тоже пойду по твоим стопам, он как-то очень аккуратненько с этой темой, щас, как сейчас говорят, съезжал. Он говорит, я тебе брат, ты давай подрастешь, а потом подумаешь на это. Тему. Никогда у нас не было такого, э, потому что, ну, отец э, 25 лет, в э, 16 лет он поступил в спецшколу в Киеве, потом высшее Батайское э, училище летное и летчикам истребителям. В общем, 25 лет в армии от, от на истребителях, на сверхзвуковых закончил. Вот. Но не было такого, что он тут давай по моим стопам. Он наоборот меня всячески от этого... То, что я в артиста захотел, тоже его не сильно радовал. Нет, я думаю, это как всегда говорят, кто в армии служил, тот в цирке не смеется, поэтому логично, что в семье военного сразу же артист появился. Кстати, Володя, а у тебя, вот помнишь фильм Иван Бровкин, да, на Целине, Да, Бровкин, Шикарно. У меня была история с Баяном. Я знаю, что у тебя была подобная нет, ну, э, я не такой был баянец, как Бромкин. Но у меня папа хорошо играл на баяне, хороший вообще музыкант был и учитель, э, э, музыки. учитель музыки, да. И он мне, э, но ну, он всю жизнь хотел быть военным. Вот папа мой хотел быть военным, хотел быть офицером, он очень любил там, я не знаю, форму, э, оружие, любил. Он, он даже выписывал на то время какие-то секретные, даже журналы ему приходили запечатаны. Он читал, он очень увлекался э, и военной техникой и вообще армии. И он очень хотел, чтобы я был э, военным. И я говорю, папа, я хочу быть музыкантом. И вот как Мовет папа сижал, <laughs> так и папа говорит, «Ну, сыну, ты же на баяне уже ж... Ник Форштейн». Я говорю, «Ник, иди в армию, иди в армию, что ты на баяне не умеешь играть». Ну, видишь, так произошло, что я все-таки стали музыкантами и артистами. И видишь, не сбила эта армия, а наоборот помогла. Правильно? Ну, армия в любом случае, скажу, я не знаю, не могу сказать, как вот современная армия. Кладец. А советская армия, ну, во-первых, там действительно из пацанов делали мужчин. Ну, выживать в мужском коллективе, но попробуй. По-настоящему. Ну, сейчас это несколько бессмысленно звучит, выживать в мужском коллективе. Вот, а тогда, да, во-первых, выживать, во-вторых, ну, стирать, гладить, убирать, Зашиваю. Все, все да. не никаких проблем Форму не возникает, по а подворотнички на гимнастике, а, а проволочка в Минск, э, в Мичманские погончики вставляла, чтобы блестели, а, а, а чтобы, а чтобы, чтобы грифель, шариковые ручки не не, не, не проходили, да. да, да. а за здесь что? у нас встребати я в стройбате служил, значит э, обязательно КВ, э, королевская войска. ну не просто так, значит э, все медали ордена кроме Совет Героя Советского Союза, за взятие Берлина, за освобождение Праги. Это 78-80. Да, да. Я не знаю, там да. за, за два, думает. за, значит, э, класс первого второго, он за два года закончил э, высший университет. У него ромбик. Вот у нас говорится ромбик. Если есть, есть место на кителе, как же туда да. не повесить есть, значок? Они а а? когда, они когда уходили, эти дембеля, я за... да геро... какие герои Советского Союза, да не отдыхают. Причем каблучок такой, сантиметров, это да. Заточенный лезвие, Обязатель, вручную. Выглаженный. Ну, вы понимаете, я каблучок не делал. Да, да, ну, у нас строим два. А, ты каблучок стачивал. Да, да, да. Да, а у нас а вы... выглаженные сапожечки. Ну, ремешок все, должен да. висеть, извините, да, на одном месте, да. Обязательно. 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 да все вшито. Пуговичка верхняя Обязательно. Паталики все сделаны. Да, шапец здесь, шапец. Вот так, вот так. Да, Я конечно. до сих пор удивляюсь, да. как можно было вот так носить. Да. И держалось да, того, что Hago. сейчас а, вот стоит. пилотки, я так ходил. и Дембеля носили. Да, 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 вот. Тем более, если как только. я как достал вот эти все еще, ребята, я просто как назад окунулся. Когда берешь эту пилочку, если ты ходил вот так, ты что, Четко А как еще вот так вот весь? Как она могла вот так вот держаться? Я не знаю. На ежике Армия все-таки дает много положительного. И, наверное, попадая в молодом возрасте, ведь, ребята, 18 лет, да, 18 редко кто приходил, там, ну, более старше после института, же 18-18 лет, от был, мамки был, был, оторвали, да, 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 от родителей, сразу сюда доверять оружие. И, и люди действительно стали самостоятельными. Совсем другие да, люди момент. приходили уже из Раслели армии Это действительно... в, момент, в течение да. первых трех месяцев. Момент. А сколько историй веселых. Не, ну это, это, я же говорю, кладец юбора. <с> кладец Вот солдаты, ДМВ фильм. Вот что бы ни снимали, с армией состоящей ни с чем не сравнится. Просто напросто Ну не зря, что это гениальную фразу сказал, Кто в армии служил, в церкви не смеется. Из поколения Если действительно вот живых историй можно набрать, ну, совершенно, ну, потрясающе количество. У меня была такая абсолютно, вот я, да, не, не подготовленная, просто, значит, как-то на, на втором году службы заболел я острым шлангитом. У нас был такой очень-очень инфекционное заболевание. Острый шлангит такой. Во всех родах войск. Да, да, да. Вот. Ну и в санчасти, естественно, уже уже на втором году уже все свои, уже начмет свой, уже там какие-то санитары свои, да, уже уже коечку возле окошка, уже ну все как положено. Вот. А мне же еще там в связи с ростом так два масла, две котлеты, значит. А как же? И вот я недельку, значит, на остром шлангите. А у нас был такой в санчасти, я не знаю, он фельдшер фельдшер, наверное, да, фельдшер, Фершал. Фершал Фершал, да. Фершал, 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 это моя бабушка, Фершал. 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 фельдшер, значит, прапорщик Дюма из Беларуси. А, вот. а получилось так, что я полгода в полку 83-м гвардейском мотоцилковым а потом полтора года в ансамбле песни и пляски. И вот из ансамбля песни и пляски ансамбль в Германии, в славном городе Винсдорфе, штаб группы войск, генералов невероятное количество. Когда ты там в 6 часов вечера бежишь по сельным, ты просто не бежишь, а идешь строевым, потому что генералы. Ты просто сюда, потом, потом, потом сюда, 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 просто идешь. Вот. И поэтому как-то так. Ну, Майоры у нас ходили начальниками патруля. Ну, в общем, высшего офицерского состава было больше, чем низшего. А для прапорщика Демы старший лейтенант был как генерал-полковник. Приблизительно. И вот, значит, у нас, у острых шлангитеров главных, ну, значит, завтра нас уже выписывают, нас сажают в газон 66-й, и мы едем куда-то на э, прод склад за картошкой для санчасти. Переодели в подменки, мы, значит, там за загрузили полный газон 66-й этой картошки, едем, естественно, с сами сверху на картошке. Вот, прапорщик со старшей машины останавливает воишник. ВОИ, военная автоинспекция, да, останавливает, вылетает, значит, старший лейтенант, начальник этого, значит, поста ВОИ, вот, вылетает этот прапорщик и так, так ты товар. Такого военных можно так получить Да, от избытка нахлынувших чувств. И он так, товарищ старший лейтенант, прапорщик где у нас полка И вот так рука ходуном ходит. Вот что везете, товарищ прапорщик? Он ведь картошку, товарищ старший лейтенант. Какую картошку? Он вот такую, товарищ старший лейтенант. <свят> ну иди придумай такой анекдот. Да Нигде никогда, никогда не, не придумай. <свят> Я служил в стройбате. Ну, у меня было отделение, Ну, то есть мы были освобождены от всех нарядов, но днем мы работали, как и все. Но единственная рада, что не на секретных объектах. Действительно, были энергомаш там вокруг Москвы. Ну, расскажи да, сейчас, да, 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 А да. уже можно. А работа, но, да, конечно. Значит, уже, значит, да. А значит, там есть такой проход. Уже с 32 года, как Да. И Да, нормально. Вот. И, значит, работали на гражданском объекте. И мы ходили, позволяли себе пойти в самоход. У меня было около 370 самоходов. То есть красиво. Ни разу не попался. Но все за то, что мой подчиненный пошел в самоход, а я не усидел как командир. Судьба отделения. Да, да, быть. Да. Но мы вечером там играли, естественно, репетировали. И пришли, я помню, что-то уставшие, и включили и Чикаго, кто-то где-то, ну, Москва, где-то кто-то достал запись, и мы сидим, свет выключили, у нас красный фонарь светит, и мы и там, бэй, значит, ребята колбасят все, порядке. Like Чикаго, да. И вдруг резко открывается дверь, заходит замполит, ну, как, и, и, товарищ капитан, значит, отделение привело с работы, сейчас отдыхаем, а там ребята... Бэй, <связать> а что это самое, это за, видишь ли, вот так разговариваешь, самое, ты видишь ли, за буржуазная капиталистическая пропаганда звучит, сам это понимаете, да? Я без скобы, товарищ капитан, это американская группа Чикаго исполняет э, композицию о восставших против э, буржуазной к... буржуазной колонизации. Чего я тогда это сказал? Я не знаю. <связать> буржуазная. Да, я говорю, так точно. И уже заканчивается песня. А говорит, И а, там стоны да, какие А, да. Он говорит, вот видите, сам это, товарищ Данилец, видишь ли, даже капиталистические группы перешли на комсомольскую тематику. Вот, сам это, да, такими произведениями вам нужно работать. Они ваши эти буги и армия это вообще, Делаете. мы когда первая моя встреча с армией, когда капитан Метелкин у нас был, который сразу спокойно говорил, здравствуйте, товарищи бойцы, вы пришли первый раз в армию служить, отдача сроди. Ну если кто-то из вас не человек, бах, упал, говорит, сын грузчик, а бесса, шоколад, они а не ел. Мужик İns. вот такой, на выходе зайдет. но такие перепады, и все, все всегда в шоке, вот такие, вот, я говорю, таких типов насмотришься, а сослуживцы свои, да, то же самое бойцы, которые рядом, приходили ребята, которые от жизни были совсем на другую планету. Но стройбат это это песня. Это песня Причем да. советский стройбат. Получалось так, что служили узбеки, азербайджанцы, армяне, грузины. Ну, интернационал. интернационал. Да. да. И э, сложновато было. Там ребята в стройбат тогда набирались отсидевшие годик-полтора. То есть там... Немножко. Немножко, да. Так. Но там была такая очень уютная, в кавычках, обстановка. Каждый день. Каждый день. Обязательно какая-то драка. Полный день. плюрализм. Да, ты полный что, день. это даже не обсуждается. И у нас был э, узбек, не помню уже его фамилия, и, и молодых привели, говорят, ты кто? Ну, там фамилия такая-то, начинает подкалывать. Молодец. Да, не, маме это, это Азербайджан, слушай, да. Пашу, пашу. И, короче, э, его ударили. Слушай, зачем бьешь, Я же боксер. Кто? Боксер. Лучше бы это не говорил. Короче, вот за каждый день, ну, до конца службы, то левый глаз, то правый подбитый, то левый, он, нет, боксер он так боксером остался, только так в качестве я остался, Так я, ну, совершенно да. верно, мне так жалко было. Он уже, когда сходил, и ничего нет, он как-то неуютно себе Что-то не то, не было. -то <свят> ансамбль, да, все-таки, вот ну, есть ансамбль. еще одна категория. После полка, я когда попал в ансамбль, я попал в рай. Потому что, во-первых, там не нужно бегать, там можно ходить там с тобой разговаривают не, без кри. Нет, конечно, есть свои, там, свои правила, а армию никто не отменял, но тем не менее это, значит, как, как минимум люди со средним специальным образованием. Это, это минимум культпросвет училищ, да, а только консерватория, театральные институты, институты искусств. Ну, ну, потрясающая была, конечно, история, и красиво мы и пели, и покатался, я два раза объехал всю Германию, в составе солдатской бригады. А навыки-то остаются? Конечно. Навыки но на все же Все эти слова запомнили. Лычка, ну, лычка, Лычка, обязательно. Салабон, обязательно, Гембельский аккорд, ну, это же вообще дембельский аккорд. А есть второй аккорд? Он... Тебе Конечно, вообще Салабон, а еще Духи. Духи. духи помнишь, а помнишь да. анекдот этот, когда э, Подойдите ко мне, сказал он, и они подошли к нему. Откройте мне веки, сказал он, и они открыли ему. Кто вы? спросил он. Духи ответили ему. А я кто? А ты дембель. это было. Альбомчик на дембель готовили. Это было. Ой, до сих пор вспоминаю. Это бархат. Как он с трудом доставался. Доставали умудриться в армии. Это тогда было где-то как минимум кулису срезать. Но у вас кулису. У меня было нормально. Мы на автоколоне работали, там был этот уголок. У них и была кулиса, человек, красный бархат, мы там Подрезали. Калечки рисовали да. из этого всего. Вот они все. А я, я, я. это же надо было сидеть, рисовать. Рисовали девчонки. Да. Листочки прокрашенные и лаком сверху вскрытые. Боже мой. Вот так вот, да. если посмотреть, вспомнить, вся история наша. Да. Дети будут смотреть. Поэтому я думаю, что, наверное, все-таки армия для, для пацанов все-таки должна быть. Потому Мож雪. что... Ну, Мужчина наверное, мужчинами. нормальная армия. Да? Нет, ну нормальная Я армия. Нормальная армия, где есть что кушать, да. Это да. Где есть что надеть, где работа и техника, где самолеты летают, танки ездят. Где все-таки ты чему-то учишься в армии? Конечно, конечно. Недавно пришлось ну, в одном фильме, да, в одном сериале мне надо было надевать военную форму и дали портянки. Я на них смотрю и не могу понять, не могу вспомнить, как зовут, но только приложил к ноге, руку а автоматом замотали, как носочек, мышечная не память. Мышечная да. память. Конечно, поэтому конечно. я думаю, что все-таки армия, дорогие наши молодежь, все-таки армия, армия да. Да, полезна всем. И поэтому... Не знаю, служить или не служить, каждый решает, конечно, сам. Но если, наверное, хочешь почувствовать себя настоящим мужчиной, надо то таки надо пройти, да. И поэтому, во-первых, будет что вспомнить. Да. Как, это... как, минимум. Как, минимум. как минимум. На всю жизнь На воспоминания. Всю жизнь, да. это да. И поэтому подводим итоги нашей сегодняшней темы: служить или не служить, разговорчики в строю. Тема нашей программы была, как говорится, но разговор получился. И поэтому вот пожелания. Подрастающим нашему поколению, которому предстоит идти в армию осенью, весной. Главное не бояться. Ну, чтобы вот вы, Володя, могли бы пожелать э, молодежи. Только одного. Ну, не бояться, я имею в виду мужчин, да. Не, да, не бояться, не бояться армии, а стремиться как можно больше получать хорошего опыта. Закаляться, быть сильным, быть мужественным, любить свою родину. И никогда никого не бояться идти вперед. Ну, естественно вот там э говорят там попугают дедовщиной, и там всевозможные, да неуставными взаимоотношениями ребята вот честно скажу э будешь ты человеком правильно настоящим -на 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 да никто тебя не будет э там мани да. да. там и и так далее если ты если ты мужчина значит и ты за себя постоишь а если ты Чмырь-то, чмырить тебя будут. И в Африке. То есть сила духа всегда остается силой.